Здравствуйте! Представляем вашему вниманию автоматические камины Flumenfire, топливом для которых служат пеллеты, или как по-другому еще их называют, топливные гранулы. Камины служат для обогрева жилых, офисных, а также производственных помещений. Камины работают полностью в автоматическом режиме. От вас требуется только лишь установить желаемую температуру в помещении. Все остальное Flumenfire сделает за вас. Управление камином осуществляется с помощью панели управления или дистанционно. Обслуживание камина сводится к пополнению бункера, а также очисткой зольника. Хотелось бы особо отметить, что во всех устройствах Flumenfire, помимо пневматической очистки, используется запатентованная механическая очистка колосников решетки, что позволяет камину долгое время работать с минимальным участием человека. Модель Citrino мощностью 12 кВт. Данное устройство позволит обогреть помещение площадью до 160 квадратных метров. Бункер емкостью 28 кг – это более 35 часов работы. Эта топка является элитной моделью фирмы. Боковая панель из натуральной керамики, смальты. Верхняя панель выполнена из итальянского карского мрамора. Имеет недельный таймер включения. Производится в Италии с применением немецких комплектующих. С 2012 года в линейке пеллетных и воздушных каминов появилась новая серия с разводкой горячего воздуха по помещениям. На тыльной стороне устройства находятся два выхода. К ним присоединяются вентиляционные трубы, по которым нагретый воздух поступает в разные комнаты. Интенсивность и температура воздуха регулируются раздельно для каждого канала. Камин имеет возможность организации поступления воздуха для горения с улицы или другого помещения, таким образом не сжигая кислород в комнате. Дополнительно может комплектоваться модулем GSM, а также комнатным термостатом.